Дропшот. Монтаж для ловли пассивного хищника, судака либо окуня. Иногда берет и щука, но бывают случаи, когда срезают по причине того, что крючок слишком близко находится к флюрокарбону. Теперь непосредственно о монтаже. Берем флюрокарбон. Я выбираю размеры в основном 0,257. Далее выбираем крючок, который у нас будет использоваться для ловли окуня либо судака. Выбираем нужную длину от конца поводка. Я использую примерно 30-40 сантиметров, а также крючок ставим цепьем вниз, к концу поводка. Делаем небольшую петельку, как на видео, разводим ее большими пальцами для того, чтобы было удобно сделать следующее действие. И после этого нам необходимо сделать примерно 3-5 оборотов плюрокарбона, так как на видео. после этого действия наша задача крючок протянуть то отверстие, которое у нас получилось так, как на видео. Далее мы наш узел затягиваем и у нас получается такой аккуратный красивый монтаж. Теперь движемся дальше. Следующим этапом я провожу монтаж груза, использую в основном каплю. Размер подбирается индивидуально. В данный момент мы ставим 10 грамм. Рыбачу в основном на речке там есть течение, и он отлично падает, держит и отрабатывает на данной акватории. Поэтому будет 10 грамм. Делаем узел, фиксируем его обрезаем остаток флюрокарбона, чтобы у нас монтаж был аккуратно, качественный и красивый. И после этого выбираем ту приманку, на которую будем ловить нашего хыжака. В данном случае я беру приманку KTH Sexy Impact. Неоднократно уже себя показывала с лучшей стороны. И вот такой вот у нас выходит монтаж. Все, ребята, всем спасибо. Подписывайтесь, пишите комментарии.